Международная организация «Синемахол» — это киноорганизация, вот, которая занимается различными проектами. Я курирую проект «Киношколы». Вот, это одна работа. И вторая работа, вот я работаю вместе с сестрой в команде по написанию и продаже песен для артистов. Скажи, пожалуйста, как на сегодняшний день ты можешь оценивать ситуацию сучасного кинематографа? ну, я скажу так, что на сегодняшний день в Украине не востребован украинский фильм. То есть мы, наша компания также занимается дистрибуцией. То есть мы прокатываем фильмы в кинотеатрах. И, к сожалению, если, например, в странах, там, в Казахстане, в России, в Армении, в множестве вот, странах, которые вблизи от нас находятся в первую очередь они будут прокатывать фильмы собственного производства потому что для них отечественное производство это ну вот это что-то очень важное для украины к сожалению это совсем на не первом втором и десятом месте находится то есть мы занимались прокатом украинского фильма первого украинского триллера смертельно живой то есть он прокачивался не во всех городах украины к сожалению вот ну, где-то в 30 кинотеатрах в 10 городах был прокат, и как мы поняли, что Украине не нужен украинский фильм. То есть они хотят зарубежного. Хочется экшена, хочется каких-то драм, чего-то такого, э... ну, не украинского, к сожалению. И на европейских кинофестивалях какие украинские стрички отзначились и чему? Есть здесь вот такие зирочки, знаменитые режиссеры? Я знаю точно, что в Турции, в Анкаре на фестивале получил награду фильм Анны Акулевич. Это молодой украинский режиссер. Фильм называется «Это я». Это украинская мелодрама 2014 или 2015 года. Я, к сожалению, не помню. Вот это то, что я знаю, что отметили украинский кинематограф за рубежом. А вообще спрос на профессию в кинематографии, на режиссёру, на драматургию, на сценаристов вообще есть такой спрос. Люди идут, охотно учатся? Очень охотно, но у нас есть, ну, то есть это разные понятия. Это может быть авторское кино, когда человек сам режиссер, сценарист, там герой, актер главной роли. Масса других вот он занимает ролей в создании фильма. Это может быть производственное кино, где множество разных людей отвечают за разные профессии, за разные части производства, продакшена ну и распространения этого фильма. И последнее, вот что посоветуете новым будущим режиссером. Все-таки заниматься авторским кино или как-то искать себя в более социальной структуре, которая будет выгодна нашему зрителю? Я посоветую никогда не останавливаться. Это очень важно. Действительно важно поставить себе цель и идти к ней. И учиться, учиться, еще раз учиться. Вот у нас есть проект Киношкола, он разбит на 7 модулей. Каждый модуль отвечает за определенную сферу производства. То есть это и э, написание сценария, и операторское искусство, и режиссура, и основы кинопроизводства. И я скажу тебе, что вот я познакомилась, с, э, у нас были лекторы, это те люди, которые уже э, добились определенных высот в своей профессии. То есть э, основы кинопроизводства у нас преподавал Любомир Левицкий, это режиссер «Тени забытых Пратки. Сценарное искусство преподавал э, Михаил Савин, это сценарист 95-го квартала, «Любовь в большом городе», «Сватов» и всей этой саги их. И эти люди готовы делиться всем. То есть я заметила, что э, люди таких профессий, которые уже добились многого, они не будут э, показывать, что там вот я молодец, а вы никто. Они всегда рады всем делиться, поэтому если э, вы хотите чего-то добиться, это ну, нужно идти ко всем, спрашивать, как это делать, не бояться, ни в коем случае не стесняться. Обязательно нужно вот добиваться всячески своих целей. Танюша, и последний вопрос. Скажи, пожалуйста, а вот вам с Катей не хотелось взять и просто так снять вот фильм? Вы же пишете стихи такие творческие. Взять там, забабахать какой-то совместный Катя и Танюша Продакшнс и снять вот красивую авторскую эм, стричку. Честно, не, не, вот, до того, как ты это спросила, мне как-то даже в голову такого не приходило. А, не знаю, надо подумать над этим. Нужно подумать. А, какая мечта? Я даже не знаю, какая у меня мечта, честно. Я хочу, чтобы. Я просто в последнее время начала замечать, что. А люди вокруг становятся добрее, как-то отзывчивее. Я хочу, чтобы вокруг не было вот этой агрессии и злости. Может быть, это как-то очень банально да, звучит, но вот мне хочется этого, правда. Танюша, мы очень тебе благодарны. Снимайте с Катюшей фильм обязательно. И приезжайте к нам, будем устраивать у меня дома квартирники. Пригласим Алину, Диму.